Слава Богу, дорога церква! Молодь заспівали псалом, а ми знаємо Господа, того, який спас і оправдав нас на Голгофському хресті. Він нас з'єднав в церкву, яка має бути готовою до зустрічі з ним. І він закликає нас, щоб кожен час, кожна хвилина нашого життя, вона була посвячена для Господа. Я бажаю розказати вірш. Готовь себя, церковь, готовь. Смотри, приближается время, когда охладеет любовь, умножится грех и сомнение. Готовь себя, слышишь, готовь. Смотри не плотскими глазами, держись исповеданных слов и не отрекайся делами. Встряхнись, мир готов поглотить, смешать тебе с грязью, с обманом. Не дай же себя ослепить угоду всем дьявольским планам. Вставай, вот предатель идет, держись ты сильнее за Божью руку. Беда всех нас переберет и скорбь нам окажет услугу. Раскроет, кто друг, а кто враг, засветит все лица без грима, все взвесит на верных весах и в сердце проникнет незримо. Все выплескнет, все всколыхнет, покажет, чем душу питали, где правда, где лесть, где расчет, все ракурсы спорной медали. Последнее время беги, беги сквозь плевки по разлому, уж слышно Христовы шаги, беги от соблазнов к святому. Готовь себя, церковь, готовь, светильник зажги до затмения, собою займись, не злословь, храни себя от заблуждения. Смотри, чтоб тебе не упасть, чтоб кто не прельстил тебе ложью, не дай свою веру украсть и к адскому бросить под ножью. Пока еще день, торопись, все громче удары набата. Терпением впрок запасись, войною пойдет брата на брата. Склоняйся почаще в мольбе, когда будет Бог на пороге. Смотри, чтоб тот свет, что в тебе, тьмой не оказался в итоге. Готовь себя, слышишь, готовь, день черный уже наступает, да не охладеет любовь, ведь только она нас спасает. Слава Богу!